Все, ваше время вышло. Даю 2 минуты. Все. А потом закрываю ворота и выпускаю тигров. Алло. Вы скоро? Все, выходим уже. Ты что творишь, полудурок? А, да я просто вспомнил, что ехать-то нам некуда. Могу напомнить, могу засадить и тебя, и деда. Так, все, мне достали. Я завожу на тебя дело. Подождите пару минут, подписи понятых в конце. Что за хрень? Я лично вот эту штору поджигал. Емеля, ты нахрена ремонт захреначил, а? Ты о чем? Как мы теперь засвидетельствуем поджог? Какой ремонт? Ничего я не хреначил. А кто? Как они это сделали? Роберт Генрихович. Что? Так подожгите еще раз, а я пофоткаю. С пылу жару, так сказать.